Теремок ТВ представляет! Мы идем, мы команда, мы готовы, мы поможем, мы идем. Бывает всем непросто, но если ты в отряде, ты через все преграды пройдешь. Лишь будь всегда готов ты прийти друзьям на помощь, тогда ты точно не пропадешь. Раз, два, три, путь! Лео мудрый предводитель, Кэш быстрее всех примчится. Тимми доктор с добрым сердцем, Мамбо сил не занимать, может Эцио летать. Мы команда, мы готовы, мы поможем, мы идем. Мы команда, мы готовы, мы поможем, мы идем. Да, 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 мы идем. Да, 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 мы идем. Вот наш отряд. Отряд А. Кто стучит в дверь? Ха, с уборкой покончено. Ой, ой. Кэш! Ого. В магазине кто-то посторонний. Он что-то украдкой ищет. Это вор? О, он идет сюда. О, Это Оливер. Мы думали, что ты вор. О, я просто убирался в дедушкином халате. Вы были спокойны и наблюдательны, когда увидели незнакомца. Молодцы. как моя машина могла сломаться? Ух ты, мой самый любимый змей! М? Кто же это был? Я оставила змея снаружи. Ай! Мой змей! Клоун! Мама! Что случилось, Мэри? Сестра, я забыла на улице змея, а в дверь стучится странный клоун. Он меня очень напугал. Я никого не вижу. И твоего змея тоже. Мой змей потерялся. Ах, О, сестра! мне пора в школу. К сожалению, я не могу остаться с тобой. Ты уверена? Оставишь прелестную 5-летнюю девочку дома одну? Что мне делать, если в дом вломится кто-то плохой? Или если вдруг начнется пожар? А? Ах. Ах. Нет, я не могу оставить тебя одну. Вызовем отряд А. Отряд А, собираемся! Мы получили сигнал бедствия от Энджел. Надо присмотреть за Мэри и найти ее воздушного змея. Хорошо, Оливер. Тимми, мы с тобой присмотрим за Мэри. Эцо, а ты поищешь змея. Так точно! Пожалуйста, позаботьтесь о Мэри. Не волнуйся, мы поможем. Мэри, веди себя хорошо. Пока. Эцо, начинай поиски змея Мэри. Да, капитан. Давайте пока вместе поиграем в прятки. Согласна! Где же этот змей? А? А? Я знаю, где ты. А? Попался. А? А?
Это клоун! Мэри, иди к себе в комнату. Открываем. А, вон он. Отследи его на радаре. Да, капитан! Он забежал в переулок. Активировать поисковый радар. Стоять! Руки вверх! Прости меня, я ошиблась. Странно. Он должен быть здесь. О? О. А? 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 Эй? Эй? А? А? Эй? Куда же он делся? Пока, Тимми. Пока! Пока. Радар не работает! Его область поиска и точность барахлят. Лео, у меня есть предложение. Соедини командор Тэй и Джамбо. Хорошо. Дэш, можешь приехать присмотреть за Мэри? Подготовить автомобили. Есть! Мы команда, мы готовы, мы поможем, мы идем. Бывает всем непросто, но если ты в отряде, ты через все преграды пройдешь. Вижу его. Предоставь это мне. Мой мотоцикл скорой помощи четко отслеживает цель. Постой! А ну остановись! Активировать водораспылитель. Джек? Что ты делаешь? Прости, это недоразумение. Ничего страшного. Моя компания попросила нас одеваться в костюм клоуна, чтобы радовать клиентов. Простите, что напугал Мэри. Ну почему ты убежал, когда постучал в дверь? И игнорировал, когда я звала? Я постучался и долго ждал, но дверь не открыли. И я побежал, потому что моя машина сломалась, а у меня много доставок. Я не слышал тебя, потому что слушал музыку в наушниках. Теперь всё ясно. Ты больше не напугана, верно? Но мой змей... Лео, я нашел змея! А? Но на помощь! Помогите! Эдсо, какая твоя любимая еда? Можно отвлечь птичек их любимым лакомством! Прости, он порвался. Спасибо, отряд А. Это я виновата, что потеряла его. Кстати, вот ваша сегодняшняя посылка. Это от мамы. А? Ух ты! Какой красивый! Да, ура! У меня новый змей!
Новый змей Мэри такой красивый. Ай! Дэш! Оливер снова убирается в халате дедушки. Оливер! Это дедушка! Расслабьтесь. Просто в таком виде есть мороженое еще веселее. Поищу еще что-нибудь вкусненькое. Ха-ха. Дедушка Оливера всегда любил поесть. Обратимся к энциклопедии безопасности. Можно посмотреть сегодняшний отчет о безопасности? Конечно! Если вы дома одни, никогда не открывайте дверь незнакомцам. Можете посмотреть, кто к вам пришел через глазок в двери. Если вас преследует незнакомец, обязательно позовите на помощь. Не забывайте эти правила, тогда плохие люди вам не угроза. Всегда помните о правилах безопасности. До встречи в следующий раз! Всегда вам поможем! Раскаты грома! Воздушный змей готов. Идем запустим его. Мамба, ты уверен, что умеешь запускать змея? В прошлый раз ты тащил его по земле. Просто в тот раз не было ветра. На этот раз я подготовился. Я уверен, что смогу запустить его в небо. О? Я попросил Эдсо взлететь вместе со змеем. Ты запускаешь змея или выгуливаешь змея? Ладно, идем запускать змея. Ой. Ну вот. Похоже, пойдет дождь. Сегодня нельзя запускать змея. Кто-то нас вызывает. Активировать чип. Мы получили 2 сигнала бедствия. Первый от родителей Беты. Посмотрим, что случилось. Родителям Беты срочно нужно отойти. Они боятся оставлять Бету одного. Они просят нас присмотреть за ним. Второй от Энджел и Мэри. Когда они вышли на улицу, чтобы запустить воздушного змея, началась гроза. Мэри споткнулась и упала. Это срочно. Отряду А нужно немедленно выезжать на помощь. Да, Оливер. Мамбо, ты поедешь к Бетти и присмотришь за ним. Остальные поедут со мной в лес, чтобы помочь Энджел и Мэри. Да, капитан! Не бойся, Бета. Это всего лишь молнии. Они совсем... Ой! Даже грома не стоит бояться. Это просто природное явление. Но у тебя ноги трясутся. Они не трясутся. Просто раскаты грома кажутся мне ритмом музыки. Вот тело и просится в пляс. Ага, Бета, ты умеешь танцевать? Ой! Это Лео. Сейчас я отвезу вас домой. Осторожно! О, нет! Что теперь делать? Бета, хочешь, открою тайну? Какую? Из-за того, что скорость света выше скорости звука, сначала мы видим молнию,
А потом слышим гром. Увидев молнию, мы можем прикрыть уши, чтобы звук грома нас не напугал. Правда? Поверь мне, давай попробуем. Смотри. Приготовься. Закрой уши. А? Теперь мне не так страшно. Давай сыграем в игру. В какую? Сыграем в раз, два, три, замри. Гром будет отсчитывать раз, два, три. Звучит очень весело. По правилам мы начинаем танцевать, когда видим молнию, и замираем, когда слышим гром. Тот, кто пошевелится, проиграл. Понятно? Как интересно! Давай играть! Начинаем! Сейчас будет гром! Ой. Ты проиграл! В следующий раз я точно выиграю. Давай еще раз. О. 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 Бетти, вижу, вы весело провели время. Папа, мамба показал мне новую игру. Такая веселая, и я больше не боюсь грома. Спасибо тебе, Мамба. Мамбо, как продвигается твоя миссия? Миссия выполнена, капитан. Ты можешь приехать в лес и помочь нам как можно скорее? Да, сделаю все, что смогу. Здесь так темно, мне страшно. Не волнуйся, Мэри. Отряд А нам обязательно поможет. А. Ух ты, это же кролик! Кролик! И другие животные. Это щенок. Да! Гав-гав. Ха-ха. Не волнуйтесь, Эцио вас спасет! У него не выходит. Эцио так легко не сдается! Ха-ха! Для меня это проще простого! А, а может и не проще? Лео, Эцио не смог поднять дерево. Кроме дерева, нам надо еще убрать с пути камни и не дать обрушиться входу в пещеру. Что? Что же делать? Лео, я здесь. Отлично, Мамбо. Как раз вовремя. Слушайте меня. Отряд А. Слушаем! Соединить А-мобили. Теперь попробуйте поднять дерево подъемным краном. Йоу-йоу-йоу! Начинаем авиашоу Эцио! Получилось! Хорошо. Теперь передвиньте камни с помощью зажима и используйте лестницу, чтобы не дать обвалиться входу в пещеру. Так точно! Дэш спешит на помощь! Сделаю все, что в моих силах. Лео, я все проверил. Вы в безопасности. Можете выходить. Угу.
Идеальное спасение. Спасибо, отряд А. Но мой змей сломался во время грозы, а я так хочу его запустить. Воздушный змей у нас тоже есть. Ого, теперь я умею запускать змея. Ого. Сейчас он нападет! Вот так! О, выгуливать отцу еще веселее. Обратимся к энциклопедии безопасности. Можно посмотреть сегодняшний отчет о безопасности? Конечно. Не запускайте змея на улице во время грозы. Не стойте на открытом пространстве, иначе вас может ударить молния. Ха-ха! Это вспышка от моего телефона! Молния часто ударяет по высоким деревьям. Не укрывайтесь от дождя под ними. В дождь увеличивается риск обвалов, поэтому не подходите близко к холмам. Всегда помните о правилах безопасности. До встречи в следующий раз. Отряд А всегда вам поможем! Озвучено по заказу CLS Media в 2021 году. Когда все непросто, прошу, не бойся, ведь я буду рядом. Отныне всегда мы будем вдвоем.